Всем привет, это канал Queen Surprise. Сегодня у нас обзор несомненно классной коллекции от Happy Box Медвежата. Как обычно, откроем с вами 10 коробочек и заценим игрушки. У сюрпризов обложечки одинаковые, с таким милым мишкой, синим бантиком, с заплаточками, большая игрушка. И еще здесь карамельки, как обычно, взвесили 59 грамм, эта коробочка весит. Целых 9 фигурок в коллекции. И мишутки будут флоковые. Коллекция большая. Надеюсь, нам все попадутся. Ну, как мы знаем, бывает такое, что и не попадаются. Вот они поближе. Нам первый кто попался? Ой! Нам попалась Ариша. Вот это мишутка. Желтенькая с повязочкой. Так, это какие еще есть сюрпризы у Happy Box? Вкусняшки, леденцы. Вот такая лапочка. Флок приятный. Ой, какая у нее заплаточка милая в виде сердечка. Гляньте, прям ниточки видать. Реалистично. Повязочка флоком не покрыта, поэтому она ярко смотрится и глазки с носиком. Лапки так к ротику потянул. Наверное, уже лапу сосет. А может, просто удивилась чему-то. Да. Классная игрушечка. Так, следующая коробочка. Это 74 грамма. На упаковке, получается, не вся коллекция изображена. Во! Кто-то нам в шляпе попался. Лили нам попалась. Девочка ж, наверное, тоже. Так, а с обратной стороны то же самое. Ой, какой классный. И тоже у него получается его фуражка флоком не покрытая. Тоже у него такое сердечко красное, заплаточка на пузике. Какой очаровательный. Ну, кепка розовая, наверное, все-таки Лили это девочка, не мальчик. Да. Бомбовская коллекция. Ой, укатился. Голова тяжелая у Лили. 63 грамма. Ой, розовый мишка нам попался. Это у нас Эшли. Вот она. Эшли тоже с повязочкой. Получается прям такая же, как Ариша. Только розовенькая она. Да. Такая лапочка. Только расцветка другая. Да, прям одинаковые они. Заплаточка другого тоже цвета. Хорошие такие. Да, здесь по две игрушки одинаковые, только расцветки разные. Ну, это упрощает, в принципе, сбор коллекции. Можно же считать, что ты ее собрал. Ну, подумаешь, там... О, повторочка сразу попалась. Я имею в виду, подумаешь, что не во всех цветах мишки попались. Правильно же, вы со мной согласны? О, новый с сердечком. Какой цвет у него интересный. Так, тебя зовут Аманда. Вроде бы одна. Это она или не она? Наверное, да, Аманда. Так что-то у Аманды заплатки на лбу нету.
Да, она без заплатки нам попалась. Навехенькая, скажи. Меня еще не истрепали, на мне заплаток нету. Такое-то не объемное сердечко, пухленькое такое, хорошенькое. Такая классненькая. Мне она пока больше всех, кстати, нравится. И вот эти вот Аманда. Да, флок такой. Приятный. Приятно его щупать. 73 грамма. Здесь, скорее всего, будет большая игрушка. Да, и новая. Большая и новая. Это нам Брюс всемогущий попался. Вот такой он. Серенький тоже прям классно смотрится. Это мне тоже прям нравится. Брюс. Вот такой, ну, пластик мягкий. А здесь потверже, прям гораздо тверже. Хорошенькие такие. Классная коллекция. 63 грамма. О, повторочка. Так, 72 грамма. Тоже большая игрушка. Возможно, тоже в кепке будет. Да, повторка. Предпоследняя коробочка, 59 грамм. Нам не хватает вот как раз с обложки. Надеюсь, нам здесь не попадется. Нет, повторочка. 67 грамм. Ну, последняя попытка нам дособирать коллекцию. Увы. Не попался нам вот этот с бантиком. Вот такие хорошенькие-прихорошенькие медвежата могут вам попасться в этих сюрпризах. Мне больше всего понравились Аманда и Брюс. А тебе кто? Напиши в комментариях. Ну а если понравилось открывать с нами сюрпризы, поддержи лайком и подписывайся на канал, чтобы не пропустить новые ролики. Всем до новых встреч и отличного настроения. Пока-пока!